Ну а как? Ты купил себе BMW и рассчитываешь на то, что это практически спортивный автомобиль. Можно на нем сразу выезжать на трек и гоняться. И инженеры рассчитали его именно для этого. Понимаешь, это полуспортивный автомобиль. Там все сделано для этого. Мотор заточен, подвеска заточена, рулевое управление тоже заточено. А оказывается, у тебя появляются какие-то щелчки. Ни с того ни с сего. Машина свежая, 2020 года, в кузове G20, правильно? Он приехал, а у него щелкает руль. Казалось бы, да, что может быть? Внешне никаких повреждений нету. При диагностике выяснилось, что звук исходит от рулевой рейки. Когда сняли и разобрали, вернее, когда сняли рейку оттуда, вытащили из подвески, там, благо она не очень сложно снимается, разобрали, оказалось, что у него треснуто крепление. Уши, которыми крепится она к подрамнику, одно ухо треснуло, не отвалилось, но есть трещина. Понятно, что она появилась при ударе, но удар был незначительный. Почему? Потому что, во-первых, колеса стоят на автомобиле не новые, и на них нету внешних следов повреждений. Мы специально посмотрели, потому что такие повреждения на рейке появляются только от ударов. А эту машину разрабатывали как спортивную, BMW это и есть спортивная машина, повторюсь, правильно? Соответственно, там все рассчитано на подспортивную езду. И рейка у него максимально облегченная. Она электрическая, тонюсенькая, но если ты делаешь тонкую рейку, значит, ты рассчитал, наверное, на все усилия, которые должна она выдерживать. Хрен там, понимаешь, проехал там пробег-то был на некий копеечный, понимаешь, небольшой совсем. Такой вот сюрприз человека ждал. Поэтому мы сделали, конечно, ее, мы поменяли корпус этой рейки, переставили из одного в другой. И клиент уехал. Но все равно машина дорогая, не дешевая. И вот такие вот проблемы возникают на ровном месте. Я просто поражен. Но если что, ты знаешь, где нас найти. Москва, Добролюбова, дом 2Б, строение 6. Ждем тебя.